На протяжении четырех лет я проезжал мимо этого места, оно называется Вилла Гетти. И буквально вчера я принял решение в него заехать, и вот я нахожусь в Вилле Гетти, очень доволен своим решением. И к чему я вам это рассказываю? К тому, что в нашей жизни бывает много решений, в которых мы сомневаемся. Есть решения, которые мы принимаем, потом о них жалеем. Есть решения, которых мы не принимаем, и потом жалеем, что мы этих решений не приняли. Есть решения, которым мы радуемся всю жизнь. Почему так происходит? Потому что решение – это, пожалуй, самая сложная часть нашей с вами жизни, и деловой, и неделовой жизни, и личной жизни. И часто мы принимаем решения совершенно необъективно, не зная, как важно принимать решения, и находимся часто в таком эмоциональном состоянии, которое не позволяет нам просто принять правильных, взвешенных объективных решений. Я приглашаю вас прийти ко мне на программу по принятию решений, которая называется Сила воли и принятие решений. Для того, чтобы разобраться, как принимать взвешенные решения, о которых потом не придется жалеть, первое, и второе, как принять решение в отношении тех вопросов, в отношении которых вы решение не хотели принимать или решение откладывать. Приходите, давайте разберемся с этими вопросами раз и навсегда. До скорой встречи на программе. Пока-пока.